В Твери продолжаются сезонные работы по озеленению и благоустройству. Ведется покос травы на видовых местах города, покраска малых архитектурных форм. Набережную Волги уже украсил цветник с надписью «Мы любим Тверь», а также цветник в виде герба областной столицы. На набережной Степана Разина в районе городского сада сотрудники Зеленстроя высаживают цветник из цинерарий, бегоний и колиусов. Сразу несколько сортов растений нужны для того, чтобы клумба выглядела объемно и ярко. Эта клумба будет иметь форму свистка с четырьмя большими лепестками и четырьмя маленькими. И будет симметрично с двух сторон лестниц горсада. Одновременно идет подготовка к обустройству цветников в других районах Твери. Кроме того, уже начинают отцветать тюльпаны. В ближайшее время их уберут и высадят однолетние цветочные культуры. На противоположном берегу Волги косят траву. Покосы в первую очередь производятся на видовых местах города, в скверах и площадях. Работы проходят во всех районах Твери. Только за последнюю неделю траву скосили на территории в почти 94 тысячи квадратных метров. Также в городе продолжается ремонт и покраска урн, лавочек. В порядок приводят деревья и кустарники. В летнем сезоне предстоит выполнить большой объем работ. Поэтому Зеленстрой приглашает рабочих по выкашиванию газонов и водителей автомобиля категории С.